Самостоятельно заклеивайте окна, вы обратились не к тем мастерам. В нашей компании Craft мы самостоятельно заклеиваем окна, учитывая все нюансы. Хоть и на этом объекте нет подоконников, но мы заклеиваем так, чтобы грунтовка не попадала на окна и подоконники, так как она ужасно отмывается. Обращаясь в компанию Craft вы будете спокойны за ровность стен и чистоту на объекте. К этому относятся окна, пол и стены. Подписывайтесь на нас в социальных сетях и оставляйте заявку на замер на нашем сайте.